В конце 2014 года из-за резкого обвала рубля казахстанцам стало выгодно покупать автомобиль в соседних областях России. Только за два месяца прошлого года было завезено 50 тысяч автомобилей. Продажи у местных реализаторов за январь упали в два раза, выразила беспокойность министр по инвестициям и развитию Казахстана Осет Исикешев на расширенном заседании правительства. Только в Экибастузе за январь было поставлено на учет 198 машин из России. Они оформляются без ограничений. Раньше, если до, до Нового года мы транспорт ставили, делали предварительные запросы, без подтверждения ставили транспорт. А сейчас вот без ограничений ставим без, на основании документов, которые выданы в Российской Федерации. Мы ставим без транспорта, без ограничений. Ограничения также сняты по году выпуска транспорта и влиянию его на окружающую среду. Но будьте бдительны, дабы не стать жертвой мошенников. На сегодняшний день известны факты продажи авто, находящихся в угоне и машин двойников. Один факт есть, но сейчас разобрались. В России было похищено и возвращено владельцу. Там в этом оформили скажем, в регистрационном отделе в России оформили транспорт, продали здесь местом жителям Кибастуза. Приехали здесь, и здесь при проверке выяснилось, что она в угоне на находится. Мы сейчас разобрались, сейчас россияне должны снять центральную базу розыска, и эту машину мы думаем поставим на учет. Порядок оформления транспорта, порядок получения водительского удостоверения и замены в том числе. Необходимо иметь право разъяснять только сотрудник полиции, только сотрудник полиции, находясь в нашем здании, вот, по этому адресу. Некоторые люди вот иногда приходят к нам, неправильно где-то оплатили, спрашивают, кто вам сказал, нам говорят, вот нам сказали работники страховой компании. Страховые компании не имеют права разъяснять, они должны делать свою работу, то есть страховать транспортные средства. В основном же для простых граждан сложившаяся ситуация и изменения в законодательстве очень даже выгодны. К примеру, экибастузец Николай Сорокин сэкономил на покупке машины несколько сотен тысяч тенге. Больше радость, наверное, в чем в получение получения госномеров. Вся структура поменялась, оплаты налогов производится легко все. В общем, государство работает над этим вопросом. Осмотр производит быстро, раньше как-то затруднено, это все было. Только в областных центрах Октяву, где-то вот в Уральске в октябре мне доводилось бывать в Гаи. Там как-то у нас сложнее было с этим. Сейчас все отлажено, все замечательного кипастуженец. За Несмотря на то, что государство обеспокоено положением дел отечественного автопрома, наш президент Нурсултан Назарбаев порадовался за казахстанцев, купивших дешевые авто в России. Если люди рады этому, то мы тоже, заявил глава республики. Анастасия Дзюбак, Резабек Жакупов и Кивастузское городское телевидение.